Привет всем, дорогие подписчики! Мы с вами сегодня читаем сказку «Ручей и камень». Мы начинаем читать. Бежит весенний ручей к реке. Звенит, радуется. Вдруг на его дороге большой камень встал. Ручей бился о него, толкал и не сдвинул. Прибежал заяц воды напиться. Ручей просит: заяц, сдвинь камень, я не могу дальше бежать. Заяц толкал камень, не сдвинул и убежал. Прибежал напиться воды кабан. Ручей просит: кабан, сдвинь камень, я не могу дальше побежать. Кабан толкал камень, не сдвинул и убежал. Пришел напиться воды медведь. Ручей просит: медведь, сдвинь камень, я не могу дальше бежать. Медведь толкал камень, не сдвинул и ушел. Из норы вылезает крот и говорит: ручей, дай мне воды напиться, я сдвину камень. А ручей ему: куда уж тебе, маленькому, да слепому, камень сдвинуть. Его заяц, кабан и медведь толкали и не сдвинули. Напился крот воды и давай воды. Камень норы, да ходы рыть. Всю землю под камнем прорыла, пропахала. Камень зашевелился и провалился под землю. Обрадовался ручей, зазвенел, зажурчал и дальше к реке побежал. Вот и сказочки конец. А кто слушал, молодец. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, нажимайте колокольчик. Всем пока!